Ушел по-английски. Денис Тен в последний момент покинул важную встречу в Алматы. Снова в строю. Али Акапова сегодня выписали из больницы. Возьмите дочку в модели. Рэпер Вайклиф Джан занялся трудоустройством наследницы. Как начнут завидовать, когда мы поженимся? Известный йог предложил руку и ногу ведущей ревью. Дебошира – его же оружие. Джастина Бибера закидали яйцами. Здравствуйте! Поздравляю вас с тем, что флаг Универсиады прибыл в Алматы. По этому поводу была собрана пресс-конференция, на которой, к слову, был заявлен Денис Тен. Тем не менее, бронзовый призер Олимпийских игр в Сочи в последний момент отказался присутствовать на встрече. Этого не ожидал никто. По словам организаторов, желание отказаться от пресс-конференции было озвучено за несколько минут до встречи. Тематика Дениса, она вот конкретно взятая сейчас время, она немножко иная. Обычно такие вопросы просто оговариваются ранее, а тут, получается, человек уже здесь, и пресс-конференция уже идет, и вы тут понимаете, что две темы не могут быть, немножко лукавить. Он на универсиаде не участвовал, и поэтому его участие в пресс-конференции в качестве спикера, еще раз повторю, немножко не сочетается. Решение не совмещать вопросы универсиады и победу Дениса на турнире 4 континентов принадлежит маме фигуриста Оксане Тен, делится Уразаков. Чемпиона мы уже застали на улице. Комментировать уход со встречи Денис не стал, зато поделился эмоциями от прошедшего турнира в Сеуле. Я целился в Сеул, в Корее. Мне очень хотелось выступить на пике своей формы именно на чемпионате 4 континентов. Прогресс он может быть, но пока что у нас он не очень наблюдается. Но я, в свою очередь, стараюсь как-то этому помочь. Я понимаю, что если я остановлюсь, то все фигурное катание встанет, и на мне многое держится. Несмотря на инцидент, пресс-конференция, посвященная универсиаде, все же состоялась. Похвастать было чем. Казахстанская сборная в Испании и Словакии выступила более чем успешно. 11 медалей, 5 золотых и 6 серебряных. Как итог, 3-е место. Это лучший результат нашей страны за всю историю участия. На 1-м и 2-м местах расположились Россия и Южная Корея. Символический флаг универсиады передан Алматинской дирекции международных спортивных проектов. Напомним, масштабное событие пройдет в нашей стране в 2017 году. Данара Жуманова, Гани Калуов, Новости Ревью. Быть или не быть Олимпиаде в Казахстане? После 5-дневного визита в южную столицу оценочная комиссия Международного олимпийского комитета готова сказать свое веское слово. Каковы шансы у нашей страны принять мероприятие мирового масштаба, узнавала Данара Жуманова. Международная олимпийская комиссия во главе с вице-премьером правительства России Александром Жуковым посетила спортивные объекты города. В первую очередь оценивались технические возможности принятия масштабного мероприятия. Ни о каком предвзятом отношении и речи быть не может, заявил Жуков. Сейчас мы не имеем права комментировать алматинскую заявку, потому что вы еще не закончили отчет. После его опубликования можно будет ценить о рисках и возможностях. За время визита МОК в Алматы были обсуждены 15 вопросов, причем не только спортивные, но и финансовые, юридически транспортные. По этой же схеме будет проходить процедура и в столице Китая. Неважно, когда мы поедем в Пекин, главное – это тот объем сведений, полученных здесь. Я сейчас говорю не об эмоциях и впечатлениях. Отсутствие снега никак не повлияет никоим образом на нашу оценку. Одно сейчас известно точно. В случае проведения Олимпиады в Казахстане соревнования по горнолыжному спуску будут проводиться не на Шимбулаке, а на турбазе Алматау. Шимбулак технически неприемлем для проведения подобного рода соревнований. В конце марта МОК с оценочной миссией отправится в Пекин, а статус города-победителя будет объявлен 31 июля в Малайзии. Данара Жуманова, Никита Хасанов, Новости Ревью. Тем временем на Нью-Йоркской неделе моды царит какой-то бэби-бум. В первых рядах на показах блистает 1,5-годовалая дочь Ким Кардашьян и 3-летняя Харпер Бекхэм. Посмотрел на это рэпер Вайклиф Джан и тоже решил влиться в тусовку. На шоу «Дизель» он привел свою наследницу. Подросток Анджелина Жан по сравнению с North West совсем уж поздно решила приобщаться к моде. Сегодня случился ее первый в жизни выход в свет. Впрочем, ни капли смущения на лице подрастающей светской львицы не читалось. Видимо, поддержка папы помогала. Мы помешаны на хорошей одежде. Без этого не обойтись, когда ты постоянно на виду. Метит ли юная дочь рэперов, дизайнеры или модели, об этом умолчали. Но то, что папа точно постарается протоптать наследнице нужную тропинку, это факт.
Коллекция «Дизель» осень 2015 на 99% состоит из черного. Кожаные куртки, короткие платья и юбки, обувь на плоской подошве, множество заклепок и ремешков. Неудивительно, что единственным звездным гостем на показе был именно рэпер. На показе бэт-глимишка рядом с черным соседствовали золотой и красный. В коллекции акцент был сделан на вечерние платья. Повседневной одежде дизайнер уделил не так много внимания. Это для очень занятой женщины. У нее нет времени долго выбирать одежду. Она хочет надеть вещь, застегнуть одну молнию и быть одетой. Поддержала тенденцию и Вера Вонг. Ее осенняя коллекция также вышла в черных тонах. Впрочем, за счет полупрозрачных тканей и глубоких вырезов все выглядело не настолько мрачно и торжественно. Буквально пару часов назад в Казахстан прибыл известный йог и артист цирка Диселей Мухтар Гусейнгаджиев. Человек-резина, не иначе. Такие позы, которые принимает мастер, под силу лишь куску пластилина. Передаю слово моей коллеге Кате Красновой, которая уже встретилась с Мухтаром. Спасибо большое, Адиль. Мухтар, первый вопрос такой. Чтобы преодолеть боль в теле, нужно сначала освободить свой разум от этой боли. Сейчас вы меня попросите что-то сделать. Я не смогу, потому что мне надо переодеться, не пить, не есть, подвести тело к тому состоянию, заниматься и потом показать. Началась встреча с гостем с небольшого разочарования. Демонстрировать гибкость тела здесь и сейчас Мухтар оказался не готов. Человек-резина в свой 51 год не утратил способности гнуться, как без костей, но показывает это только по особым случаям и за определенную плату. Он работает в фильмах как актер, в цирке как артист, считает себя и йогом. Кстати, для успеха особого образования человеку-резине не понадобилось. Он даже аттестат зрелости в свое время не получил. Мне не дали закончить 8 классов, я должен был как-то помогать семье. Но это не помешало мне говорить на 6 языках, не помешало объездить весь мир. Работать в 35 странах, получать аплодисменты. Уроженец Дагестана даже успел поработать в цирке Дюсалей. Сильный характер и принципы – это нынче особенности, которые не всем по душе. Режиссер программы говорит новому коллективу, артистам, перед тем, как уже выпускать, там, говорит мне: а где у вас что-нибудь блестящее в костюме? Я говорю, мраморное здание в покраске не нуждается. А закончилась беседа с Мухтаром очень неожиданно. Ни с того ни с сего Кате поступило предложение руки и сердца. Ведущая обещала подумать. Представь, как начнут завидовать, когда мы поженимся. Артем Абленко, Ерлан Абдуалиев, Новости Ревью. Айкын теперь многодетный папа. Певец занялся воспитанием 9 малышей. Дебошира – его же оружием. Джастина Бибера закидали яйцами. Снова в строю. Али Акапова сегодня выписали из больницы. Променяли сцену на кассовый аппарат. Казахстанским артистам пришлось считать выручку. Дьявольски красиво. В Аргентине стартовал карнавал. Джастин Бибер стал жертвой яиц куриных. На хулигане отвели душу его недоброжелатели. Теперь унижение артиста стало достоянием миллионов. На радость поклонников их любимчик не пострадал, а видеоролик оказался лишь тизером к юмористической передаче. Американский телеканал в шутливой форме решил проучить хулигана. Шутит и Мишель Обама. Жена американского президента приняла участие в шоу «Смейся или умри», где за $1 выполняла множество разных заданий, отвечала на вопросы и даже катала ведущего на тележке в супермаркете. Кто сексуальнее, Авраам Линкольн или Барак Обама? Конечно, Барак Обама. И это правильный ответ, я тоже так считаю. Кендалл Дженнер тоже решила немного поиронизировать. Сестра Ким Кардашьян высмеяла моду на огромную силиконовую грудь и 5-ю точку. Тем самым модель пошла против своей звездной родственницы. Как отреагировала на ее выходку жена Канье Уэста, пока неизвестно. К слову о семейке Уэст. Ким и Канье решили сменить цвет глаз с карего на голубой. Американские таблоиды утверждают, что супруги всерьез подумывают о процедуре покраски зрачков. Однако для того, чтобы быть уверенными, что новый оттенок им будет к лицу, звезды примерили линзы и спросили мнения у фанатов. Режиссер «50 оттенков серого» Сэм Тейлор Джонсон отказалась снимать продолжение нашумевшей картины. Причиной такого решения стали напряженные отношения между ней и автором книги Эрикой Леонард Джеймс.
Да, у нас возникали недопонимания с Эрикой. Мы просто немного по-разному видим этот фильм, но я же не мешала ей писать. Тем временем Джонни Депп решил тряхнуть стариной. Актер возобновит свою музыкальную карьеру. Первое выступление коллектива «Голливудские вампиры» знаменитость запланировал осенью на рок-фестивале в Рио-де-Жанейро. Сабина Таргаева, Новости Ревью. Сидел себе Акын, тихо, мирно, песни новые записывал. И тут, откуда ни возьмись, пришли к нему дети малые, шумят и просят совета. Бедный артист сначала растерялся, затем взял себя в руки и пошел их учить уму-разуму. Спокойно, фанатки. Все эти ребятишки совсем не от Айкына. Он всего лишь наставник для начинающих певцов. 9 детей от Казахстана поедут на международный телевизионный конкурс «Музыкальная академия Евровидения». Малышам нужен совет от звезды, как вести себя на сцене. Если ты споешь по-оперному споешь, и не будет интересно. А если ты споешь вот так, как ты сейчас споешь, с таким казахским чуть-чуть колоритом, то это будет интересно изучать. Артиста видно и в 4, и в 5 лет. Ну, то есть, если человек едет на конкурс, он должен быть таким он будет. Однако не все малыши обрадовали Айкына. Многие из них зажатые и скованные. Нужно отпустить себя и распеться так, чтобы жюри упали в обморок. Джамайка, Джамайка. В приливе чувств вспомнил Толип Берген и 2006 год. Новая волна. Тогда-то юный Айкын приезжал покорять Юрмалу. Помог мой продюсер, во-первых, он взялся за меня, повез меня за свой счет туда, в Москву, в отборочный полуфинал. Тогда это было там, в Москве. Там я поучаствовал и прошел в финал. Пока у неопытных малышей продюсера под рукой, увы, нет. Зато есть огромное рвение. Конкурс стартует 26 февраля в Киеве. Артем Обленко, Богдан Азаров, Новости Ревью. А вот в Аргентине жители маленького городка озабочены изгнанием дьявола и прочей нечисти. Чтобы отвадить лукавого, они выбрали своеобразный способ. Нарядились поярче и надели веселые маски. Чем закончилось противостояние нечистой силы и народа, смотрите в нашем обзоре. На въезде в город Жужуй многокилометровые пробки. Да неспроста. В эти дни на северо-западе Аргентины проходит фестиваль «Диабло». По местным поверьям, чем громче петь и веселее резвиться, тем дальше от местных селений убежит нечистая сила. Таким образом, жители Жужуя отдают дань земле и матушке природе. Каждый год самый главный дьявол выглядит по-разному. В этот раз ряженым стал местный фармацевт. Дьявол не раскрывает своего лица, он ведь постоянно разный. Это очень веселый фестиваль, отвлекающий от повседневной жизни. А в Китае готовятся отмечать Новый год. В это время принято дарить друг другу украшения. Специально к празднику в Гонконге были представлены всевозможные ювелирные безделушки с символикой наступившего года стоимостью от $50 до 15 тысяч. А вот праздничный стол уже несколько лет подряд не обходится без лобстеров. Этот деликатес даже стал традиционным блюдом для празднования китайского Нового года. Как ни странно, ничего символичного в этом нет. Мясо лобстера очень нежное и сытное. Например, омары слишком большие, и поэтому мясо чаще жесткое. Празднование Нового года в Китае длится с 4 февраля и завершится завтра салютом и чествованием новой хозяйки – сине-зеленой козы. Ура, ура! Али Акапова выписали из больницы. И вместо того, чтобы отдыхать дома, молодой человек сразу же поехал на деловую встречу. Вместе с продюсером Ерланом Алимовым певец презентовал новый проект. Ее зовут Индира, и у нее богатый сценический опыт. Это вот именно та команда, о которой я мечтала, с которой я хотела работать. На протяжении нескольких месяцев с артисткой плодотворно занимались на студии. Однако явить миру новую звезду Алимов решил только сейчас. Она подала заявочку уже на один конкурс. И мы решили, что она должна на этом конкурсе максимально пройти и максимально, в смысле, себя раскрыть, показать. Новый проект не случайен. Команда Ерлана и Али закончила работу с Розой Мукатаевой. Роза заявила о том, что она собирается заниматься семьей. И она оставляет творчество, она не будет петь.
На первой официальной фотосессии Индиры присутствовал и музыкальный продюсер проекта Али Окапов. Я выписался из больницы 3 часа назад. По словам исполнителя, ничего экстренного в его операции не было. Все случилось запланировано. И сейчас здоровью молодого человека ничего не угрожает. Амбулаторное лечение мне прописали, дали возможность лечиться дома. Я думаю, буквально через неделю, 10 дней я уже буду на 100% готов к тренировкам, снова танцевать. Кроме того, в скором времени выйдет новый клип Али, в котором он обещает предстать в неожиданном амплуа. Сабина Таргаева, Богдан Азаров, Гани Калуов. Новости Ревью. Дильназ Ахмадиева, Макпала Сабекова, Асиса Давакасова и другие звезды разложили сегодня товар и начали бойкую торговлю. За свои любимые платья и туфли просили чисто символическую цену. В самый разгар распродажи там оказались журналисты Ревью. Чтобы продать как можно больше одежды, артисты были готовы практически на все. Еще бы, ведь стараются они не просто так. Вырученные средства пойдут на благотворительность. Эти у нас, это у нас 6. Я все-таки считаю, что вот первый покупатель, он очень важен. Но вот эта примета, и все равно все знают ее с детства, что когда что-то продал, нужно по всем вещам постучать. Кроме того, девушка изучила и азы маркетинга. Хочешь продать – умей вертеться. Я понимаю, что если я хочу продать свою вещь, я должна ее распиарить как следует. У Дильназ Ахмадиевой клиентам другой подход. Перед потенциальными покупателями артистка предпочитает откровенничать. Вы знаете, я не умею обманывать, поэтому у меня, во-первых, есть история каждой вещи моей, и когда вещь моя, я им рассказываю историю, откуда оно. Хрупким барышням, которые не занимаются финансовыми вопросами, на распродаже пришлось много считать. Много мы продали уже. Мы уже с 2 ярмарок собрали $5000 в Астане. Надеемся, что здесь будет больше. Торговали звездные особы до самого вечера. Благородная цель вдохновляла артистов на получение максимальной выручки. Сабина Таргаева, Кайрат Орынов, Даулет Атабаев. Новости Ревью. Не секрет, что всем миром и проблему решить легче. Меня лично очень радует, что на призывы о помощи откликаются не только артисты. Например, поддержка неравнодушных людей помогла еще одному казахстанцу. 4-летний Акмал Жангазиев уже перенес 6 операций и курс лечения в Израиле. Спасти жизнь ребенку удалось благодаря перечислениям в благотворительный фонд. Патология у Акмаля была обнаружена еще в зачаточном состоянии, делится мама малыша Дина Жангазиева. Дальнейшая неверная диагностика врачей привела их к постоянным сменам больниц. Теперь у нас хроническая почечная недостаточность. Из-за хронической почечной недостаточности выявляется ряд других проблем. Это и проблемы с ростом, проблемы с кишечником. В поисках финансовой помощи Дина оставила заявку на сайте добровольного общества милосердия «Подари детям жизнь» детдом.kz. На нем размещен список детей, которым крайне необходимы деньги на лечение. Что примечательно, казахстанцы не остаются равнодушными к проблемам незнакомых им людей. Ведь даже 500 или 1000 тенге приносит куда больше пользы, чем купленная от праздности безделушка. Все, что было сделано во время госпитализации нас, а мы лежали там порядка 3 недель, мы пролежали в итоге, все оплачивал фонд. Вот в октябре месяце, когда была операция, насколько я знаю, там порядка $10 000. Лечение маленького Акмаля продолжается. Его ждет операция в Индии. Тем не менее, прогресс уже налицо. Все благодаря неравнодушию народа. Мечтает быть здоровой и 17-летний Акниет. Девушке требуется операция в Корее. Ее семья сейчас собирает $25 000 на необходимое лечение. И в наших с вами силах сделать все возможное. Ведь это так просто – зайти на сайт детдом.kz и нажать на кнопку «Помочь». Данара Жуманова, Даулет Атабаев. Новости Ревью. Желаю всем здоровья. Увидимся завтра в 20:30. Делушки с символикой наступившего года стоимостью от $50 до 15 тысяч. А вот праздничный стол уже несколько лет подряд не обходится без лобстеров. Этот деликатес даже стал традиционным блюдом для празднования китайского Нового года. Как ни странно, ничего символичного в этом нет. Мясо лобстера очень нежное и сытное. Например, омары слишком большие, и поэтому мясо чаще жесткое. Празднование Нового года в Китае длится с 4 февраля и завершится завтра салютом и чествованием новой хозяйки – сине-зеленой козы. Ура, ура! Али Окапова выписали из больницы. И вместо того, чтобы отдыхать дома, молодой человек сразу же поехал на деловую встречу. Вместе с продюсером Ерланом Алимовым певец презентовал новый проект.
Ее зовут Индира, и у нее богатый сценический опыт. Это вот именно та команда, о которой я мечтала, с которой я хотела работать. На протяжении нескольких месяцев с артисткой плодотворно занимались на студии, однако явить миру новую звезду Алимов решил только сейчас. Она подала заявочку уже на один конкурс. И мы решили, что она должна на этом конкурсе максимально пройти и максимально, в смысле, себя раскрыть, показать. Новый проект не случайен. Команда Ерлана и Али закончила работу с Розой Мукатаевой. Роза заявила о том, что она собирается заниматься семьей. Вот, и она оставляет творчество, она не будет петь. На первой официальной фотосессии Индиры присутствовал и музыкальный продюсер проекта Али Окапов. Я выписался из больницы 3 часа назад. По словам исполнителя, ничего экстренного в его операции не было. Все случилось запланировано. И сейчас здоровью молодого человека ничего не угрожает. Амбулаторное лечение мне прописали, дали возможность лечиться дома. Я думаю, буквально через неделю, 10 дней я уже буду на 100% готов к тренировкам, снова танцевать. Кроме того, в скором времени выйдет новый клип Али, в котором он обещает предстать в неожиданном амплуа. Сабина Таргаева, Богдан Азаров, Гани Калуов. Новости Ревью. Дильназ Ахмадиева, Макпала Сабекова, Асиса Давакасова и другие звезды разложили сегодня товар и начали бойкую торговлю. За свои любимые платья и туфли просили чисто символическую цену. В самый разгар распродажи там оказались журналисты Ревью. Чтобы продать как можно больше одежды, артисты были готовы практически на все. Еще бы, ведь стараются они не просто так. Вырученные средства пойдут на благотворительность. 6. Эти у нас 6. Я все-таки считаю, что вот первый покупатель, он очень важен. Но вот эта примета, и все равно все знают ее с детства, что когда что-то продал, нужно по всем вещам постучать. Кроме того, девушка изучила и азы маркетинга. Хочешь продать – умей вертеться. Большого разочарования. Демонстрировать гибкость тела здесь и сейчас Мухтар оказался не готов. Человек-резина в свой 51 год не утратил способности гнуться, как без костей. Но показывает это только по особым случаям и за определенную плату. Он работает в фильмах как актер, в цирке как артист, считает себя и йогом. Кстати, для успеха особого образования человеку-резине не понадобилось. Он даже аттестат зрелости в свое время не получил. Мне не дали закончить 8 классов, я должен был как-то помогать семье. Но это не помешало мне говорить на 6 языках, не помешало объездить весь мир. Работать в 35 странах, получать аплодисменты. Уроженец Дагестана даже успел поработать в цирке Дюсалей. Сильный характер и принципы – это нынче особенности, которые не всем по душе. Режиссер программы говорит новому коллективу, артистам, перед тем, как уже выпускать, там, говорит мне: а где у вас что-нибудь блестящее в костюме? Я говорю, мраморное здание покраски не нуждается. А закончилась беседа с Мухтаром очень неожиданно. Ни с того ни с сего Кате поступило предложение руки и сердца. Ведущая обещала подумать. Представь, как начнут завидовать, когда мы поженимся. Артем Абленко, Ерлан Абдуалиев, Новости Ревью. Айкын теперь многодетный папа. Певец занялся воспитанием 9 малышей. Дебошира его же оружием. Джастина Бибера закидали яйцами. Снова в строю. Али Окапова сегодня выписали из больницы. Променяли сцену на кассовый аппарат. Казахстанским артистам пришлось считать выручку. Дьявольски красиво. В Аргентине стартовал карнавал. Джастин Бибер стал жертвой яиц куриных. На хулигане отвели душу его недоброжелатели. Теперь унижение артиста стало достоянием миллионов. На радость поклонников их любимчик не пострадал, а видеоролик оказался лишь тизером к юмористической передаче. Американский телеканал в шутливой форме решил проучить хулигана. Шутит и Мишель Обама. Жена американского президента приняла участие в шоу «Смейся или умри», где за $1 выполняла множество разных заданий, отвечала на вопросы и даже катала ведущего на тележке в супермаркете. Кто сексуальнее, Авраам Линкольн или Барак Обама? Конечно, Барак Обама.
И это правильный ответ, я тоже так считаю. Кендалл Дженнер тоже решила немного поиронизировать. Сестра Ким Кардашьян высмеяла моду на огромную силиконовую грудь и пятую точку. Тем самым модель пошла против своей звездной родственницы. Как отреагировала на ее выходку жена Канье Уэста, пока неизвестно. К слову о семейке Уэст. Ким и Канье решили сменить цвет глаз с карего на голубой. Американские таблоиды утверждают, что супруги всерьез подумывают о процедуре покраски зрачков. Однако для того, чтобы быть уверенными, что новый оттенок им будет к лицу, звезды примерили линзы и спросили мнения у фанатов. Режиссер 50 оттенков серого Сэм Тейлор Джонсон отказалась снимать продолжение нашумевшей картины. Причиной такого решения стали напряженные отношения между ней и автором книги Эрик и Леонард Джеймс. Да, у нас возникали недопонимания с Эрикой. Мы просто немного по-разному видим этот фильм, но я же не мешала ей писать. Тем временем Джонни Депп решил тряхнуть стариной, а актер возобновит свою музыкальную карьеру. Первое выступление коллектива «Голливудские вампиры» знаменитость запланировал осенью на рок-фестивале в Рио-де-Жанейро. Сабина Таргаева, Новости Ревью. Сидел себе Акын, тихо, мирно, песни новые записывал. И тут, откуда ни возьмись, пришли к нему дети малые, шумят и просят совета. Бедный артист сначала растерялся, затем взял себя в руки и пошел их учить уму-разуму. Спокойно, фанатки. Все эти ребятишки совсем не от Айкына. Он всего лишь наставник для начинающих певцов. 9 детей от Казахстана поедут на международный телевизионный конкурс «Музыкальная академия Евровидения». Малышам нужен совет от звезды, как вести себя на сцене. Если ты споешь по-оперному споешь, им не будет интересно. А если ты споешь вот так, как ты сейчас споешь, с таким казахским чуть-чуть колоритом, то это будет интересно изучать. Артиста видно и в 4, и в 5 лет. Ну, то есть, если человек едет на конкурс, он должен быть таким он будет. Однако не все малыши обрадовали Айкына. Многие из них зажатые и скованные. Нужно отпустить себя и распеться так, чтобы жюри упали в обморок. Джамайка, Джамайка. В приливе чувств вспомнил Толип Берген и 2006 год. Новая волна. Тогда-то юный Айкын приезжал покорять Юрмалу. Помог мой продюсер, во-первых, он взялся за меня, повез меня за свой счет туда, в Москву, в отборочный полуфинал. Тогда это было там, в Москве. Там я поучаствовал и прошел в финал. Пока у неопытных малышей продюсера под рукой, увы, нет. Зато есть огромное рвение. Конкурс стартует 26 февраля в Киеве. Артем Обленко, Богдан Азаров, Новости Ревью. А вот в Аргентине жители маленького городка озабочены изгнанием дьявола и прочей нечисти. Чтобы отвадить лукавого, они выбрали своеобразный способ. Нарядились поярче и надели веселые маски. Чем закончилось противостояние нечистой силы и народа, смотрите в нашем обзоре. На въезде в город Жужуй многокилометровые пробки. Да неспроста. В эти дни на северо-западе Аргентины проходит фестиваль «Диабло». По местным поверьям, чем громче петь и веселее резвиться, тем дальше от местных селений убежит нечистая сила. Таким образом, жители Жужуя отдают дань земле и матушке природе. Каждый год самый главный дьявол выглядит по-разному. В этот раз ряженым стал местный фармацевт. Дьявол не раскрывает своего лица, он ведь постоянно разный. Это очень веселый фестиваль, отвлекающий от повседневной жизни. А в Китае готовятся отмечать Новый год. В это время принято дарить друг другу украшения. Специально к празднику в Гонконге были представлены всевозможные ювелирные безделушки. Потому что вы еще не закончили отчет. После его опубликования можно будет ценить о рисках и возможностях. За время визита МОК в Алматы были обсуждены 15 вопросов. Причем не только спортивные, но и финансовые, юридические, транспортные. По этой же схеме будет проходить процедура и в столице Китая. Неважно, когда мы поедем в Пекин. Главное – это тот объем сведений, полученных здесь. Я сейчас говорю не об эмоциях и впечатлениях. Отсутствие снега никак не повлияет никоим образом на нашу оценку. Одно сейчас известно точно. В случае проведения Олимпиады в Казахстане соревнования по горнолыжному спуску будут проводиться не на Шимбулаке, а на турбазе Алматау. Шимбулак технически неприемлем для проведения подобного рода соревнований. В конце марта МОК с оценочной миссией отправится в Пекин, а статус города-победителя будет объявлен 31 июля в Малайзии. Данара Жуманова, Никита Хасанов, Новости Ревью.
Тем временем на Нью-Йоркской неделе моды царит какой-то бэби-бум. В первых рядах на показах блистает полуторагодовалая дочь Ким Кардашьян и трехлетняя Харпер Бекхэм. Посмотрел на это рэпер Wyclef Jean и тоже решил влиться в тусовку. На шоу «Дизель» он привел свою наследницу. Подросток Анджелина Жан по сравнению с North West совсем уж поздно решила приобщаться к моде. Сегодня случился ее первый в жизни выход в свет. Впрочем, ни капли смущения на лице подрастающей светской львицы не читалось. Видимо, поддержка папы помогала. Мы помешаны на хорошей одежде. Без этого не обойтись, когда ты постоянно на виду. Метит ли юная дочь рэперов, дизайнеры или модели, об этом умолчали. Но то, что папа точно постарается протоптать наследнице нужную тропинку, это факт. Коллекция «Дизель» осень 2015 на 99% состоит из черного. Кожаные куртки, короткие платья и юбки, обувь на плоской подошве, множество заклепок и ремешков. Неудивительно, что единственным звездным гостем на показе был именно рэпер. На показе Бэдгли Мишка рядом с черным соседствовали золотой и красный. В коллекции акцент был сделан на вечерние платья. Повседневной одежде дизайнер уделил не так много внимания. Это для очень занятой женщины. У нее нет времени долго выбирать одежду. Она хочет надеть вещь, застегнуть одну молнию и быть одетой. Поддержала тенденцию и Вера Вонг. Ее осенняя коллекция также вышла в черных тонах. Впрочем, за счет полупрозрачных тканей и глубоких вырезов все выглядело не настолько мрачно и торжественно. Буквально пару часов назад в Казахстан прибыл известный йог и артист цирка Диселей Мухтар Гусейнгаджиев. Человек-резина, не иначе. Такие позы, которые принимает мастер, под силу лишь куску пластилина. Передаю слово моей коллеге Кате Красновой, которая уже встретилась с Мухтаром. Спасибо большое, Адиль. Мухтар, первый вопрос такой. Чтобы преодолеть боль в теле, нужно сначала освободить свой разум от этой боли. Сейчас вы меня попросите что-то сделать. Я не смогу, потому что мне надо переодеться, не пить, не есть, подвести тело к тому состоянию, позаниматься и потом показать. Началась встреча с гостем с небольшим. Ушел по-английски. Денис Тен в последний момент покинул важную встречу в Алматы. Снова в строю. Али Акапова сегодня выписали из больницы. Возьмите дочку в модели. Рэпер Wyclef Jean занялся трудоустройством наследницы. Как начнут завидовать, когда мы поженимся? Известный йог предложил руку и ногу ведущей ревью. Дебошира – его же оружие. Джастина Бибера закидали яйцами. Здравствуйте! Поздравляю вас с тем, что флаг универсиады прибыл в Алматы. По этому поводу была собрана пресс-конференция, на которой, к слову, был заявлен Денис Тен. Тем не менее, бронзовый призер Олимпийских игр в Сочи в последний момент отказался присутствовать на встрече. Этого не ожидал никто. По словам организаторов, желание отказаться от пресс-конференции было озвучено за несколько минут до встречи. Тематика Дениса, она вот конкретно взятая сейчас время, она немножко иная. Обычно такие вопросы просто оговариваются ранее, а тут, получается, человек уже здесь, и пресс-конференция уже идет, и вы тут понимаете, что две темы не могут быть, немножко лукавить. Он на универсиаде не участвовал, и поэтому его участие в пресс-конференции в качестве спикера, еще раз повторю, немножко не сочетается. Решение не совмещать вопросы универсиады и победу Дениса на турнире 4 континентов принадлежит маме фигуриста Оксане Тен, делится Уразаков. Чемпиона мы уже застали на улице. Комментировать уход со встречи Денис не стал, зато поделился эмоциями от прошедшего турнира в Сеуле. Я целился в Сеул, в Корее. Мне очень хотелось выступить на пике своей формы именно на чемпионате 4 континентов. Прогресс он может быть, но пока что у нас он не очень наблюдается. Но я, в свою очередь, стараюсь как-то этому помочь. Я понимаю, что если я остановлюсь, то все фигурное катание встанет, и на нем многое держится. Несмотря на инцидент, пресс-конференция, посвященная универсиаде, все же состоялась. Похвастать было чем. Казахстанская сборная в Испании и Словакии выступила более чем успешно. 11 медалей, 5 золотых и 6 серебряных. Как итог, 3-е место. Это лучший результат нашей страны за всю историю участия. На 1-м и 2-м местах расположились Россия и Южная Корея. Символический флаг универсиады передан Алматинской дирекции международных спортивных проектов. Напомним, масштабное событие пройдет в нашей стране в 2017 году. Данара Жуманова, Гани Калуов, Новости Ревью.
Быть или не быть Олимпиаде в Казахстане? После пятидневного визита в южную столицу оценочная комиссия Международного олимпийского комитета готова сказать свое веское слово. Каковы шансы у нашей страны принять мероприятие мирового масштаба, узнавала Данара Жуманова. Международная олимпийская комиссия во главе с вице-премьером правительства России Александром Жуковым посетила спортивные объекты города. В первую очередь оценивались технические возможности принятия масштабного мероприятия. Ни о каком предвзятом отношении и речи быть не может, заявил Жуков. Сейчас мы не имеем права комментировать алматинскую заявку.